Алтарь кафедрального собора Святого Павла в Бостоне никогда не видел более несчастной невесты. Эмма Колдуэлл, 24 лет, дочь миллиардера и владельца текстильного концерна, стояла в свадебном платье, которое стоило дороже годовой зарплаты большинства гостей. Рядом Алекс Риверс, 32-летний автомеханик в рабочем комбинезоне с руками, испачканными машинным маслом. Отец Эммы, Роберт Колдуэлл, устроил эту свадьбу как публичное наказание. Она осмелилась отказаться от выгодного брака с сыном партнера семьи и заявила, что хочет выйти замуж по любви. Роберт хладнокровно объявил, если она верит в судьбу, пусть докажет, выйдет замуж за первого мужчину, которого встретит утром. Этим мужчиной оказался Алекс, вызванный починить его Роллс-Ройс. Когда Роберт предложил ему деньги за участие в уроке для дочери, тот порвал чек на глазах у всех и согласился без оплаты. Через несколько часов Эмма и Алекс стояли у алтаря. Жизнь Эммы рухнула. Из роскошного особняка на окраине Бостона она переехала в крошечную квартиру Алекса в Саут-Энде, где не было ни прислуги, ни дорогих украшений, только запах машинного масла и звуки города за окном. Поначалу они были чужими. Алекс держался сдержанно, давал ей пространство, не требовал ничего. Его спокойствие удивляло. В нем было достоинство, которого Эмма не ожидала от простого механика. Постепенно она заметила, что квартира полна книг, философии, инженерных трудов, классики. Это был человек, скрывающий больше, чем казалось. Со временем Эмма училась жить иначе, готовить, убирать, справляться сама. Вместо унижения она начала ощущать силу. Алек уважал ее, разговаривал с ней как с равной. Между ними появилось доверие, потом нежность. Однажды вечером он рассказал правду. Его настоящее имя было Александр Хейден, наследник корпорации Hayden Motors, одного из крупнейших производителей автокомпонентов в США. После аварии, в которой погиб его лучший друг, он отказался от богатства, чтобы жить просто и работать руками. Эмма слушала, и все стало на свои места. Его доброта, скромность, вина. Они поняли друг друга, двое людей, которых мир пытался сломать чужими ожиданиями. Месяцы спустя они стали настоящей семьей. Роберт Колдуэлл, пытавшийся разрушить этот союз, потерял власть. Его репутацию уничтожили расследования о махинациях, начатые конкурентами, когда правда о механике всплыла. Эмма не злорадствовала, просто больше не боялась. Прошел год. В тот же собор, где началась их история, Эмма и Алекс вернулись, чтобы обновить клятвы. На этот раз по любви, по выбору, без давления и страха. Она была в простом платье, он в черном костюме, но в тех же грубых рабочих ботинках. Теперь они жили в старом доме у залива, работали вместе, он в мастерской, она куратором в небольшом музее. Их жизнь была далека от блеска, но полна смысла. Когда Эмма в тот вечер сказала Алексу, что ждет ребенка, он просто обнял ее, крепко, с той тихой радостью, которую понимают лишь те, кто прошел через бурю и выжил. Иногда судьба наказывает, чтобы подарить самое ценное. Иногда ангелы приходят в рабочих комбинезонах. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, напишите в комментариях, откуда вы смотрите это видео. А если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.